офиса Greenway Global, Карин Валенси. Добрый день. C'est merveilleux d'être là aujourd'hui. Как чудесно быть здесь сегодня. Pour plusieurs raisons. По многим причинам. La première fois dans cette salle, magnifique. Первая причина — это вот этот прекрасный зал. Mais aussi parce que c'est une date importante. Но также важно и то, что у нас сегодня очень важная дата. Tout d'abord, c'est la fusion de Greenway avec DLG, comme on vous l'a annoncé hier. Во-первых, как вчера было объявлено, это слияние Greenway и DLG. Et c'est historique dans notre industrie. И в нашей индустрии это поистине историческое событие. C'est historique parce que ça va marquer quelque chose de nouveau, quelque chose de différent. Историческое оно потому, что оно предвещает что-то абсолютно новое, что-то необычное. Et nous apportons dans notre petite valise, dans nos petites valises, nous apportons une gamme magnifique. И мы с собой в нашем маленьком, таком, скажем, чемоданчике везем к вам новые продукты, удивительнейшую гамму. Une gamme de cosmétiques qui s'appelle Annie-Ray. Гамма косметических средств марки Annie-Ray. Annie-Ray Monaco. Annie-Ray Monaco. Annie-Ray Monaco, c'est une vision totalement innovante de la beauté. Annie-Ray Monaco воплощает абсолютно инновационное видение красоты. C'est une épopée commerciale qui est fondée sur la richesse des relations humaines. Это коммерческая компания, которая изначально имела в своих ценностях человеческие взаимоотношения и внимание к другим людям. Sur la considération de l'autre. Внимание к ближнему. Sur le travail d'équipe. А также командную работу. Mais c'est avant tout l'aventure d'une femme. Но прежде всего это эпопея, у истоков которой стоит одна женщина. Madame Annie-Ray, qui est la fondatrice de la marque. Это мадам Анни Рэй, которая является основательницей марки. Et tout a commencé en 1968, en mai 1968. История началась в мае 1968 года. Quand elle a la brillante idée, когда ей пришла в голову совершенно блестящая идея, d'imaginer et de réaliser un nouveau concept. Пришла к ней идея придумать, а затем и воплотить в реальности одну новую концепцию. Un concept basé sur la formation, le coaching, le conseil. Речь идет об инновационной концепции косметической компании, которая основана на обучении, на коучинге, на консультировании. Et elle met en place un réseau de conseillères beauté. Она создала целую сеть консультантов красоты. Et en fait, elle est un précurseur. И она, можно сказать, предвестник, первопроходец в этой сфере. Elle est une des premières, elle est une pionnière du métier de la vente directe. Она действительно стоит у истоков прямых продаж. Et par le biais de ses conseillères beauté, elle amène chez tout le monde, chez toutes les femmes, И с помощью вот этой сети консультантов она привносит в мир женщин tout simplement un institut de beauté à la maison. Возможность создать ни много ни мало институт красоты на дому. Et le succès est au rendez-vous très rapidement. Успех пришел к ней очень быстро. La marque devient une référence en cosmétique et en, justement, on va dire, différence par rapport aux autres. И в косметической индустрии марка быстро стала знаком качества и также быстро обозначила свои отличия от других марок. Et la princesse Grace Kelly de Monaco, en personne, И сама княгиня Грейс Келли, монакская, salue les bienfaits de ces actions. Активно поддерживала эту компанию, эту марку. Et le fait savoir à plusieurs reprises par le biais de courriers personnels qu'elle envoie à Madame Annie-Ray. Она неоднократно отправляла личные сообщения госпоже Анни Рэй, благодарила ее за ее усилия. Et elle va comme ça
contribué à la croissance et à la réussite de l'entreprise. И таким образом поспособствовало росту и расцвету марки. Mais plus important encore, Но что еще важнее, la princesse Grace Kelly est tellement conquise par la marque, par la qualité des produits et par le concept innovant, что еще важнее, княгиня Грейс была настолько очарована вот этой инновационной концепцией и качеством продуктовой линейки, qu'elle va donner l'autorisation à Madame Aniré d'apposer à sa marque le nom Monaco. что она самолично предложила госпоже Анне Рей добавить к названию марки название, собственно, княжества Монако. Avoir Monaco associé au nom, c'est très rare. Это очень редкий случай иметь возможность добавить название княжества Монако к названию торговой марки. Et c'est un véritable gage de confiance et de respect. И это действительно признак качества марки и залог соблюдения ей этических принципов. Alors cette belle collaboration avec le Palais Princier И вот это прекрасное сотрудничество с княжеским дворцом continue encore aujourd'hui продолжается и по сей день. avec la fille de la princesse Grace, la princesse Stéphanie de Monaco, И теперь дело княгини Грейс продолжает принцесса Стефания, ее дочь, qui est la fondatrice d'une association caritative Fight AIDS, Она создала благотворительную организацию Fight AIDS. qui lutte contre le virus, contre le VIH, Эта организация борется с распространением ВИЧ-инфекции qui encourage et aide les personnes souffrant de cette maladie. и имеет целью поддерживать людей, пострадавших от этой болезни. Et nous avons continué au cours de toutes ces dernières années à soutenir cette action par des choses diverses et variées, des dons de produits, mais aussi des soins prodigués aux malades souffrant du VIH. И в течение последних нескольких лет мы активно поддерживаем эту благотворительную деятельность и поддерживаем людей, вовлеченных в эту благотворительную программу, не только с помощью продуктов, но также с помощью процедур красоты, которые мы им оказываем. Alors Monaco, c'est connu dans le monde entier. Итак, княжество Монако – это место, известное во всем мире. Bien sûr pour son Grand Prix de Formule 1, В первую очередь благодаря Гран-при Формулы-1, mais aussi pour ses princes, ses princesses, la royauté. но она также и ассоциируется с князьями, княгинями, принципами, принцессами, Le glamour, le prestige, le luxe. с миром гламура, престижа, люкса. Et notre marque Aniré en est vraiment le reflet parfait. И наша марка Анни Рей как нельзя лучше вписывается в эту картину. Aniré, c'est un demi-siècle de savoir-faire, plus de 50 ans de savoir-faire, Марка Анни Рей, компания Анни Рей располагает более чем 50-летним опытом в этой индустрии. C'est un catalogue aujourd'hui de plus de 40 produits Каталог компании насчитывает на сегодняшний день более 40 наименований продуктов. Les produits sont actuellement distribués dans plus de 30 pays au monde Продукция реализуется более чем в 30 странах мира. et ça va s'agrandir avec tous les pays du CEI. И теперь уже с добавлением стран СНГ этот список станет еще длиннее. Nous avons des milliers et des milliers d'ambassadeurs et d'ambassadrices dans le monde. У марки есть тысячи и тысячи представителей по всему миру. C'est une véritable success story qui perdure depuis un demi-siècle. Это самая настоящая история успеха, которая длится вот уже полвека и продолжается по сей день. Au travers de la gamme, nous avons développé une large gamme de soins haute performance. В рамках нашей продуктовой линейки мы разработали целый ряд высокоэффективных средств. Des produits qui contiennent des actifs naturels rigoureusement sélectionnés Средства содержат тщательно отобранные натуральные ингредиенты pour assurer fiabilité, stabilité, efficacité. с тем, чтобы обеспечить надежность, стабильность и эффективность этих средств. Parce que la beauté est avant tout une histoire de partage. Поскольку красота – это ценность, которой хочется делиться, Notre mission est d'offrir des produits ciblés, audacieux, à la pointe de ce qui se fait de mieux au niveau de la technologie. Поскольку красота – это ценность, которой хочется делиться, нашей целью является создание узкоспециальных, инновационных продуктов, которые адаптированы к самым различным потребностям. Nous avons des produits qui s'adressent au plus grand nombre, Наши продукты предназначены для самого широкого круга потребителей. parce que nous avons développé des gammes qui s'adressent à toutes les femmes, tous les types de peau, tous les âges.
et tous les besoins. Поскольку мы создали продукты, предназначенные для всех женщин, любого возраста, для любого типа кожи, с любыми потребностями. Alors je vous précise quand même que nos produits actuels ne sont pas 100% green. Я должна, конечно, уточнить, что на данный момент не все наши продукты являются на 100% экологичными. Ils sont considérés comme des produits naturels parce qu'ils atteignent un taux de naturalité de plus de 93-94% en moyenne. Они считаются натуральными, наши продукты, потому что количественное соотношение натуральных ингредиентов составляет примерно 93-94%, даже больше. Avec pour le plus grand nombre 98 à 99% de taux de naturalité. А целью нашей является цифра 98-99%. Et nous allons également avoir dans les mois à venir А также в ближайшие месяцы мы планируем une nouvelle gamme green. создание новой экологичной линейки. Nous travaillons activement dessus. Мы активно над ней работаем. Je vais même vous montrer parce qu'on a commencé à recevoir les premiers échantillons. И я вам сейчас покажу наши первые образцы, которые мы недавно On начали commence à получать. recevoir les échantillons green Мы начали получать образцы вот этой продукции недавно. parce que notre souhait c'est aussi d'envisager le futur de la marque avec sérénité. Мы хотели бы видеть будущее своей марки абсолютно прозрачным и честным. En accord avec les principes fondamentaux de Greenway Global. Мы хотели бы, чтобы оно соответствовало фундаментальным ценностям Greenway Global. Et notre but est de proposer une offre cosmétique la plus large possible. И цель наша в том, чтобы предложить максимально полную продуктовую линейку клиентам. Toujours avec une expertise solide, avec des solutions beauté fiables. Предлагая при этом все богатство нашего опыта, накопленного за все это время, и надежные, эффективные решения. Et des résultats incroyables. А также невероятные результаты. Il faut savoir que la gamme Aniré actuelle, toute la gamme dont on vient de parler, Нужно сказать, что вся гамма Анирей, о которой мы сейчас говорили, peut être fière de rivaliser avec des grands noms de la cosmétique. может составить конкуренцию продукции известнейших косметических марок. Et aujourd'hui, on a comparé même dans la presse nos produits avec des produits de la marque Estée Lauder, Clarins, Clinique. И в прессе наши продукты сравнивают с продукцией таких известных марок, как Estée Lauder, Clinique, Clarins. Parce que l'efficacité et les résultats ont été incroyables en termes de recherche et développement. Потому что результаты, которые продемонстрировала наша продукция, они поистине невероятны. Donc on va arriver très vite avec une gamme green, en plus de tous les produits dont nous venons de parler. Поэтому в ближайшее время мы планируем уже как можно скорее добавить эту экологичную линейку к продуктам, о которых мы сейчас поговорили. Et il y a tellement de choix et de possibilités que c'est même compliqué pour nous maintenant d'arriver à choisir. И нам достаточно трудно сделать выбор, потому что столько возможностей перед глазами. Mais je vous garantis que vous allez les aimer. И я вам гарантирую, что вам понравятся эти продукты. Alors, merci. Спасибо. Alors la gamme Aniré Monaco, c'est aussi une image résolument moderne et tournée vers le futur. Компания Анирей Монако – это также очень современная компания, которая смотрит в будущее. Avec un site web très moderne, très audacieux. У нас очень хорошо разработанный веб-сайт. Et c'est aussi également un Instagram totalement dédié à la marque. И кроме того, у марки есть собственный профиль в Instagram. Allez-y, likez toutes les photos. Faites monter la marque en puissance. Лайкайте фотографии, которые у нас в профиле. Car elle est bientôt là aussi chez vous, Потому что, ici en Russie et dans tous les pays de série. поскольку в России и в страны СНГ и в Россию тоже вскоре все это придет. Alors consacrez quelques minutes par jour à un rituel beauté. Когда мы выделяем несколько минут в день на ритуалы красоты, c'est important parce que c'est un acte qui va booster votre confiance en vous. мы делаем очень важную вещь, потому что мы таким образом подпитываем нашу любовь к себе. Ça booste l'amour-propre. Мы подпитываем нашу уверенность в себе. Et ça permet de construire une meilleure relation avec soi-même.
И в конечном итоге улучшаем отношения с сами собой. N'oubliez pas que même quand vous rencontrez des gens, l'image que vous donnez Не забывайте, что когда вы встречаете новых людей, та картинка, которую вы транслируете, est aussi importante. она настолько же важна. Et le but n'est pas de devenir des canons de beauté, Цель, конечно, не в том, чтобы стать идеалами красоты, mais juste de nous sentir en confiance, но просто чувствовать себя уверенно, de se sentir belle.